І За нас стидно. Е, ще я рідко пишу свої виступи. Я це не виступ, але я написав, що оті намутили, бо сказати, що прийняли, в мене язик не поворачується. Ну, по-перше, клівіта, уголовна відповідальність. Что вот тут мы высказываем, что они воры, бандиты, мафиози, все это мы уже в тюрьму повинні сесть и они это будут робити. Когда есть честь и достоинство, честь и достоинство идут отстаивать в суде. Я здесь перед вами выступал, называл факты, кто воровал, сколько воровал, ни одного иска ко мне не предъявили суд без обвиняемого. Вы представляете, но Иванющенко пролетает с Монако, а его встречает в аэропорту наша запорожская милиция с наручниками и с приговором 8 лет лишения свободы. Вот вы это не представляете. В отношении нас это будет применено. Причем повестки не шлют, раньше в подростке с повестка, в суд я вам скажу, что в новом бюджете не заложены деньги на вот ту государственную защиту. На адвоката, у которого, если ты бедный и не можешь нанять адвоката, денег нет, защиты такой не будет. То есть адвоката в процессе не будет. Сейчас приходят суд исполнители без суда, без следствия, без ничего изымать вещи за какие-то долги. Может, девочка ошиблась, а не ту квартиру уписала, но суд исполнитель придет. Теперь придут с наручниками и со всем остальным. Каски, маски, автоколоны. Ну, давайте разберемся, кто у нас ходит в касках и масках? Берку. Правильно, их в тюрьму в первую очередь. У кого караван из 28 машин рассекает в тюрьму? смотрите, какое наказание. Наказание не просто большой штраф, не просто лишение прав, а и изъятие вашего личного имущества, то есть забрать машину. Если ты пьяный, задавил, переехал и все прочее, машину не забирают. Ну, мы вообще уже сколько раз слышали и видели, вообще никакой уголовной ответственности. Одна судья только под амнистию попала, а тех вообще и не судят. Экстрим в законе. Вот то, что мы сегодня делаем, это экстрим. И завтра нас всех погонят, строим в тюрьму. Правильно говорить, тюрем не хватит, 37-й год проходили, когда сами для себя строили зоны, будут заставлять строить, строить зоны. Ни слова о милиции, ни слова о судье, ну о судьях. Почему и милиция, и судьи должны, э, ну какой-то для них э, обязательный подход. Если он проворовался, если он взяточник, если его поймали на взятке с поличной, мы не можем об этом говорить. Их будет охранять закон за наши с вами налоги. Нельзя показывать, где взяточник живет, нельзя показывать, где беспредельщик живет, нельзя показывать, где беркутовцы, которые вот там дубасят под Киевом людей, это тоже будет уголовно наказуемо. Борьба с Майданами. Ну, конечно, мы у них как гукость в горле, и им хочется, чтобы вот эти ребята нас разогнали. Я думаю, перебьются. Иностранные агенты. Вот понимаете, ничему нас история не учит. Уже враги народа были. Уже враги народа были. Вот по этому закону уже врагов народа очень много. Я вам скажу, кто в первую очередь стал врагом народа. А, нет, не Янукович. А, они под эту статью попадают вот те фонды, которые получают деньги из-за рубежа. Наша медицина не лечит наших детей. Из-за рубежа присылают э, гранды, дают фонды для лечения наших детей. Вот это уже враги народа. Вот в Запорожье собачек приезжали кастрировать. Вот это общество любителей собачек уже враги народа. Ну и, конечно, журналисты. Журналисты там те, кто ни под сином, ни под Пеклушенко, ни под смотрящим, это уже враги народа. Вам нельзя знать, что происходит в стране. Разблокирование особняков. Чувствуете, как они нас боятся? Чувствуете, когда, если показать эти особняки на 23 гектарах, не просто там 3, 5, 6, 10 этажей и зданий тоже, но если возле этого особняка и ангар для вертолета, и площадочка вертолетная, и вертолет там стоит у простого милиционера. Ну, пусть он и министр сегодня, но он все равно простой милиционер, поэтому, поэтому они это очень боятся и пытаются нас, нам это запретить. Реабилитация Беркута. Не установили ни одного Беркута, который бил. Хотя общественно журналисты установили полный список этих людей. Но власть ни одного не установила. Но зато они быстро их реабилитировали. Показал это, что бейте, убивайте, если вы это делаете в наших интересах, мы вас оправдаем. И еще я хочу сказать два слова о бюджете. Никогда не было бюджета с минусом 72 миллиарда. Это по тому бюджету, который они намутили. Там дефицит будет больше. Но если страна не, не вписывается в нормы, не зарабатывает столько денег, сколько тратит, надо экономить. Да? Что мы видим? Повышение финансирования президента, кабинета министров, Верховной Рады, прокуратуры, судей, милиции и все. Вам говорят, повысим зарплату на 8%, а инфляция 8,5%. То есть вы будете еще нище, чем есть. И на сегодняшний день давайте посмотрим, что происходит с долларом. Ну, на выходные дни был 8.35. Я думаю, покращение чувствуется. Почему это происходит? Это происходит, что станок работает днем и ночью. Здесь говорили, что надо делать в ближайшее время. Я вам скажу так. В Конституции написано, что власть принадлежит народу. Поэтому власть надо забрать у мафиози и вернуть народу. Это раз. Второе. Не, не власть, а мафиози. Мафиози напала на народ. В Конституции записано, что каждый человек имеет право на защиту и самооборону. Защита и самооборона должна быть адекватной нападению. Поэтому я думаю, долго рассуждать, не надо что делать, не надо долго думать, надо делать.